Все, врубил. Все, вон он горит. Короче, Вон он. Ваня, Гигантский костер в иди шире. сюда, Ваня, держи ветку. Ну, зачем наш? Просто на фоне этого костра мы настоящие мальцы. И вон от него сколько пепла течет. Почему так жарко, Петя? Ага. Вот мне вот сейчас уже здесь вот как ремей когда. Смотри, сколько... Просто натаскали кучу снопов травы всякой сухой. Смотри, реально жарко. А, даже блин, запах. мне все лицо уже спалило. Блин, я теперь не вижу, там идет или нет. Сейчас только я посмотрю. Ну, короче, Ваня, стой, слышь. Блин, он еще засвиный горит, если что. О, шина точно загорится теперь. Ну все, короче, вот тут уже, по сути, все сгорело почти. Ну, жесткий был костер, да. Ну, горел быстро, но зато сильно. Это очень сильно, да. Да, это как звезды большие. И сколько теперь пепла? Ну, вообще,